Базл, лигр, яглион, гралар, лошак. Нет, это не какие-то заклинания. Это лишь названия необычных видов животных, а именно удивительных гибридов, созданных руками человека. Что будет, если скрестить зебру и лошадь, овцу и свинью, и льва и тигра? Сегодня я дам вам ответ на этот вопрос. А в конце расскажу больше об этом удивительном саблезубом пингвине, которого вы видите на экране. Приятного просмотра! Как вы думаете, кто из представителей семейства кошачьих является самым крупным? Тигр, лев или, может быть, каракал? Нет, это, дорогие друзья, лигр. Лигр – самая большая современная кошка. Это гибрид самца льва и самки тигра. Он взял все самое лучшее от своих родителей. Например, любовь к воде от матери тигрицы или общительность от отца льва. Дрессировщики отмечают, что такие кошки имеют очень покладистый характер по сравнению с другими гигантами этого семейства. Вы скажете: «Ну какие дрессировщики? Отпустите котиков на волю». Да, когда-то лигры жили и даже появлялись самостоятельно в дикой природе. В некоторых старинных азиатских текстах есть упоминания охотников, убивающих этого могучего зверя. Но сейчас же это невозможно. Во-первых, значительно отличается ареал обитания тигров и львов, а у искусственно выведенных животных отсутствуют навыки выживания в дикой среде. Лигры просто не выдержали бы конкуренции с другими видами. Во-вторых, они имеют некоторые генетические проблемы и нуждаются в постоянном уходе. Поэтому сейчас все особи лигров живут в зоопарках. Всего их насчитывается около 100. Вот, например, красавец по кличке Блак из российского сафари-парка. Его мать, Алена, лигрица. И это не самые крупные представители. Длина их тел до 3 метров, вес до 300 килограмм. А теперь посмотрите на настоящего гиганта с говорящим именем. Геркулес, 186,7 роста. Тело длиной 3,5 метра, вес более 400 килограмм. Вот это да! Почти полтонны, представляете? Он в 2 раза крупнее самого обычного льва и в 20 раз сильнее среднего человека. И, конечно же, этот котик занесен в книгу рекордов Гиннесса как самый крупный представитель семейства кошачьих из ныне живущих на Земле. Геркулес, кстати, очень миролюбив. Он рос среди людей и воспитывался дрессировщиками, поэтому не проявляет агрессии к толпе и успешно выступает в интерактивном зоопарке. А на этой фотографии этот гигантский опасный хищник сосет молоко из детской бутылочки. Ну просто прелесть. А это тиган. Как лигр, только наоборот. Гибрид, появившийся в результате скрещивания самки льва и самца тигра. Тиган – очень редкое животное. Известно всего о нескольких живых особях. Скорее всего, это связано с тем, что тигры не особо воспринимают брачное поведение львиц как призыв к спариванию. Внешне тиганы похожи на лигров, но значительно уступают им в размерах. Они на самом деле даже меньше своих родителей. Максимальный вес всего около 180 килограмм. Полоски, пятна, грива – все это смешалось в этих удивительных животных. Если хотите вживую посмотреть на тигана, приезжайте в Австралийский национальный парк. Там сейчас живут сразу 2 особи. Ну или же отправляйтесь в Южный Китай, в сафари-парк Шэньчжэнь. Там вы сможете увидеть и тиганов, и лигров в одном месте. Кстати, если вам вдруг, как и мне, стало интересно, можно ли скрестить тигана и лигра, у меня есть для вас ответ на этот вопрос. К сожалению, самцы этих животных стерильны, а значит, получить какого-нибудь лигана не получится. А вот еще один уникальный представитель семейства кошачьих, в этот раз более распространенный и совсем домашний. Кошка-саванна – почти точная копия африканского хищника – сервала. Высокий рост, геопардовая окраска, внушительный вес, достигающий 14 килограмм. И очень мягкий, покладистый характер. А все потому, что это гибрид сервала с обыкновенной домашней кошкой. Некоторые владельцы этих животных даже сравнивают их с собаками за способность гулять на поводке. Любовь к воде, преданность и верность хозяину. Кстати, если вы вдруг решите завести себе такого необычного питомца, имейте в виду, он очень активен. Он обязательно будет кушать ваши тапки, а может быть и не только их. Он очень высоко прыгает, любит бегать или, скорее, летать со скоростью
скоростью ракеты и очень нуждается в постоянной активности. И не заводите саванну в квартире, ему будет некомфортно. В загородном доме этому котику гораздо лучше. А вот еще один интересный факт. Некоторые саванны практически не умеют мяукать. Они скрипят, как старые ржавые двери, или же шипят, как змеюки. Хотя, может, я и ошибаюсь. Я прочитал это в отзывах на этих прекрасных котиков. Ну, просто я уже решил завести себе одного такого. А если вы все-таки истинный любитель собак, ну, то есть тех, которые не только ведут себя как они, но и выглядят как они, то следующий гибрид обязательно придется вам по душе. Итак, взяли обычную немецкую лайку и среднеазиатского шакала и получили это – собаку Сулимова. На мой взгляд, она довольно смешная. Журналисты, кстати, обозвали ее шалалакой или шабалайкой или шалайкой, в общем, как-то так. Этих собак вывели не для дружбы с человеком, а для службы в армии. Они очень выносливы к различным температурам, комфортно себя чувствуют и при минус 70, и при плюс 40, обладают невероятно острым чутьем, могут найти все, что угодно, все, что пахнет, да или даже не пахнет. Поэтому часто используются в аэропортах для поиска взрывчаток или же в криминальной области для поиска, в общем, вы поняли. Спешу вас расстроить. Купить такого питомца вы себе не сможете. Этих собак очень мало, да и они не очень-то покладистые. Гены шакала дают о себе знать. Но, может быть, в будущем их станет больше. Знаете, таких котиков, которые рождаются светлыми, а потом темнеют и становятся прям коричневыми. Не помню, как называется эта порода. Ну, в общем, так вот, сейчас я вам расскажу о другом таком котике. Гралар – гибрид полярного и бурого медведя. Впервые появился на свет в 19 веке в немецком зоопарке, то есть в неволе. Его шерсть белая с бурыми подпалинами, в детстве светлая, а с возрастом темнеет. Характер обычный, медвежий, средние размеры, сила и ловкость, длинные когти. На самом деле, кроме самого окраса, ничего удивительного. Но какие же они красивые! И вот считалось, что эти мишки не могут выжить в дикой природе, да и появиться тоже не могут, ведь ареал обитания бурых медведей и полярных сильно отличается. Они практически не могут пересечься. По крайней мере, так было раньше. В 2006 году американский охотник в районе Аляски случайно наткнулся на одну дикую взрослую особь гралара и, в общем, застрелил ее. Потом же стали появляться сведения о все новых и новых особях. Считается, что белые медведи стали все чаще удаляться от полярных льдов на юг из-за глобального потепления. В поисках пропитания и нового места жительства там они и встретились с бурыми. Ну а дальше получилось то, что получилось. А теперь я вам покажу еще одного большого пушистого гибрида, а именно бифала. Смесь коровы и домашнего быка. И это на самом деле довольно неоднозначное животное. Есть как сторонники его разведения, так и противники. Сейчас расскажу подробнее. Раньше эти необычные гибриды появлялись в дикой природе самостоятельно, но с 1900-х годов их стали разводить по воле человека. Цели были благородны. Считалось, что при скрещивании коровы американского бизона и домашнего быка получается что-то вроде обычного бизона. И именно на те годы пришелся пик истребления этих животных. Поэтому было решено восстанавливать популяцию таким образом. Получились плодовитые, в меру упитанные, выносливые, способные к размножению телята. Послушные, крупные, молоко жирное, мясо сочное и вкусное. В общем, бифала понравились многим людям и их кошелькам. Но все не так однозначно. Благородные цели не были выполнены в полной мере. Бифала не то же самое, что бизон. Это другой вид животных, более прожорливый и менее выносливый, в общем, болезненный. Все это привело к тому, что лишь 5% поголовья бизонов на сегодняшний день являются чистокровными, а это всего лишь около 25 тысяч особей. Ах да, я тут нашел на просторах интернета забавную фотографию. Вроде бы бифала, а раскрас как у тигра. Очень уж интересно, откуда такой появился.
А вот это зебросог. Зебросогов отличают огромные рога на носу, прямо как у носорогов, и полоски по всему телу, прямо как у зебр. И я хотел бы рассказать вам больше о нем, вот только сам ничего не знаю. Ведь я его, по правде сказать, только что выдумал. Ну о кое-каком другом полосатом гибриде мне все-таки что-то известно. Удивительное животное. Зеброид или зидонг. Зони, зебодонг, зорс. В общем, много у него названий. Здесь долго гадать не нужно. Это, конечно, смесь зебры и лошади. Ну еще осла и пони. В общем, все, кто отдаленно похож на лошадь. Каждый раз при каждом новом скрещивании получается уникальный неповторимый окрас и рисунок шерсти. Посмотрите, насколько сильно отличаются друг от друга эти представители одного и того же вида. Один гнедой, другой серо-коричневый. Самые ярко выраженные, характерные для зебр полосы появляются при скрещивании зебры с ослом. Зонг – подвид зеброида, маленького роста, умный, выносливый, как осел, но с мягким характером. Некоторые племена Африки регулярно используют его в качестве помощника по хозяйству. В других же странах зонга нередко можно увидеть в зоопарке. И я даже встречал такого однажды. Очень красивый зверь. Зеброидов, кстати, с каждым годом становится все больше и больше на нашей планете. Так что ваши шансы увидеть этого уникального гибрида вживую постоянно растут. Вернемся к лошадям. Лошади вообще часто используются для скрещивания с различными другими видами. Вот что вы знаете о мулах и лошаках? Мне вот известно, что и те, и другие являются гибридом лошади и осла. Но почему же они тогда так сильно отличаются друг от друга? Ну, допустим, вот, посмотрите сами. Это мул. Огромные вздернутые уши, да и сам он огромный, вот что его отличает. А это лошак. Маленький, с пушистым хвостом. Как же так вышло? Дело в том, что мул – это результат скрещивания кобылы и осла, в то время как лошак – жеребца с ослицей. Вот и получается такая значительная разница, но это только внешне. На самом деле оба гибрида очень выносливы, терпеливы, а еще любопытны и дружелюбны. Да, природа удивительна. Какое же разнообразие! Пушистых животных много не бывает. И вот вам еще один пушистик. Помните Нюшу и Бараша из «Смешариков»? Так вот, взяли барашка, к нему свинюшку, и получился овцы-свин. Ну, такой своего рода свин, только с пушистым мехом, а еще травоядный. Летом питается зелеными насаждениями, а зимой сеном. Особенно распространен в Венгрии. Там этих красоток пасут как коров. Эти необычные свиньи по своим размерам ничем не отличаются от розовых поросят. Они также могут набирать до 300 и даже более килограмм веса. Поэтому мяса дает много. Да еще какого? Мраморного. С тонкими жировыми прослойками. В общем, объедение. И, конечно, вы можете использовать мех овцы-свина, ведь он такой же, как у обычной овечки. Кстати, в последнее время некоторые люди стали заводить в качестве домашних питомцев именно свинюшек, а если конкретнее, то мини-пигов. Но часто мини-пиги совсем не мини, поэтому почему бы не завести сразу большую свинюху? Плюсом тут будет красивая кудрявая шерсть. Будете делать ей прически. Да, и кстати, овцы-свины очень ласковые, прямо как котики. Я на просторах интернета нашел один отзыв, в котором девушка рассказывает, как ее пушистый свин Борька любил, когда ему чешут за ушком. Так что задумайтесь. Давайте теперь посмотрим на что-нибудь более экзотическое. Нет, пока что не на саблезубого пингвина, о котором я говорил в начале ролика. Гибридная игуана. Это такой двухметровый дракон, который может комфортно существовать как на суше, так и под водой. Расскажу сначала немного о среде его обитания. Гибридную игуану можно встретить лишь в одном месте на нашей планете – на крошечном островке Саут-Плаза в Тихом океане, который, кстати, имеет богатую флору и фауну. Необычные кактусы высотой до 5 метров, удивительный мох, который меняет цвет в зависимости от погоды, на солнце зеленый, в период дождей красный, а еще разных морских птиц, морских львов и, конечно, игуан. Да еще и как минимум 2 видов, одни сухопутные, другие морские.
И вот однажды они решили дать общее потомство. Получился какой-то усовершенствованный вид. Плотная чешуя, уникальный полосатый окрас, мощные когти, позволяющие с легкостью лазить по деревьям. В общем, все самое лучшее от отца и матери. Умеют они, в общем-то, все, разве что огнем не дышат, как настоящие драконы. А в 2013 году было найдено лишь 3 таких особи, в 2019 уже 6. Может быть, в будущем их станет еще больше, а потом и огнем дышать научатся, летать и так далее. В общем, кто знает. Ну и, наконец, саблезубые пингвины. Обитают они в уединенных льдах Антарктики. Выглядят вполне обычно, среднего размера, рост до 70 сантиметров. Питаются рыбой, а стройное аэродинамическое телосложение делает их отличными пловцами и искусными подводными охотниками. Черно-белый блестящий окрас, яркий клюв. Постойте, клюв? Что-то не так с клювом у этого пингвина. Из него торчат 2 огромных зуба. На самом деле никому доподлинно неизвестно, как вообще появилась такая необычная птичка. Но вот же она, я вам ее показываю прямо сейчас. Она существует. Ладно, не буду вас больше обманывать. Я это тоже только что выдумал. Конечно же, никакого саблезубого пингвина никогда не существовало и не может существовать. Точно так же, как и зубастого пингвина в принципе. Пингвинам зубы не нужны, они просто глотают свою пищу целиком. Пока я искал материал для этой темы, я встретил немало фейковых гибридов. Ведь современные программы умеют и не такое. Пришлось тщательно проверять информацию, чтобы случайно вас не обмануть. Так что, друзья, не стоит верить всему, что пишут в интернете. Может быть, даже не стоит верить мне. Ну а там решайте сами. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Обязательно подписывайтесь на канал и ставьте лайки этому видео, если оно было полезным и интересным. И до встречи в следующих видеороликах. Пока!